Bonjour les amis, salut à tous et à toutes, ici Alex. On continue à apprendre le français sur notre chaîne Учим французский с Алексом. Добрый день, друзья! Меня зовут Алекс, и мы продолжаем изучение французского языка на нашем канале Учим французский с Алексом. В этом видео я расскажу вам о французском глаголе entendre, вроде бы знакомом. Я расскажу вам о его значении и употреблении, выражениях с этим глаголом и его производными. Французский глагол entendre очень непростой, многозначный глагол. Он относится к глаголам третьей группы, спрягается со вспомогательным глаголом avoir и может быть как переходным, так и непереходным. Но давайте обо всем по порядку. On y va. C'est parti. Сначала поговорим об основных значениях глагола entendre. Первое значение, которое мы все знаем, это слышать, то есть воспринимать звуки ушами. Например, j'ai entendu un bruit étrange. J'ai entendu un bruit étrange. Я услышал странный шум. Вот еще 5 фраз с глаголом entendre в разных временах французского языка с тем, чтобы вы могли увидеть, как изменяется глагол entendre в зависимости от контекста. Passé composé – прошедшее завершенное время. On a entendu un cri dans la nuit. On a entendu un cri dans la nuit. Ночью мы услышали крик. Imparfait – прошедшее незавершенное время. Quand j'étais petit, j'entendais souvent le train. Quand j'étais petit, j'entendais souvent le train. Когда я был маленьким, я часто слышал поезд. Futur simple – простое будущее время. Tu entendras bientôt la vérité. Tu entendras bientôt la vérité. Ты скоро услышишь правду. Conditionnel présent – условное наклонение. J'entendrai mieux sans ce bruit. J'entendrai mieux sans ce bruit. Я бы слышал лучше без этого шума. Subjonctif présent – сослагательное наклонение. Il faut que vous entendiez ce message. Il faut que vous entendiez ce message. Нужно, чтобы вы услышали это сообщение. Следующее значение. Entendre в переносном смысле может означать понимать, подразумевать, иметь в виду. Entendre в значении понимать – это как слышать между строк. Ты не просто воспринимаешь информацию, ты интерпретируешь ее. Несколько примеров. J'entends bien ce que tu veux dire. J'entends bien ce que tu veux dire. Я хорошо понимаю, что ты хочешь сказать. J'entends par là que tu veux changer de travail. J'entends par là que tu veux changer de travail. Я понимаю под этим, что ты хочешь сменить работу. Tu m'as mal entendu, je ne voulais pas dire ça. Tu m'as mal entendu, je ne voulais pas dire ça. Ты меня неправильно понял, я не это имел в виду. Il faut bien entendre le sens de cette remarque. Il faut bien entendre le sens de cette remarque. Нужно правильно понимать смысл этого замечания. On n'entend pas les choses de la même manière. On n'entend pas les choses de la même manière. Мы понимаем вещи по-разному. В формальной или литературной речи глагол entendre может означать иметь намерение или желать. Вот для примера несколько коротких фраз с одним подлежащим. J'entends bien réussir. J'entends bien réussir.
Я твердо намерен добиться успеха. Il entend partir demain. Il entend partir demain. Он намеревается уехать завтра. Nous entendons respecter les règles. Nous entendons respecter les règles. Мы намерены соблюдать правила. Глагол entendre может выражать желание, волю или намерение при использовании конструкции entendre que плюс subjonctif. Вот несколько фраз с глаголом entendre в значении намереваться, желать, после которого требуется сослагательное наклонение subjonctif. J'entends que chacun respecte les règles. J'entends que chacun respecte les règles. Я хочу, чтобы каждый соблюдал правила. J'entends que tu fasses bien ton travail. J'entends que tu fasses bien ton travail. Я хочу, чтобы ты хорошо делал свою работу. J'entends que l'on agisse rapidement. J'entends que l'on agisse rapidement. Я хочу, чтобы мы действовали быстро. Elle entend que son avis soit pris en compte. Elle entend que son avis soit pris en compte. Она желает, чтобы ее мнение было учтено. Le patron entend que le projet soit terminé avant la fin du mois. Le patron entend que le projet soit terminé avant la fin du mois. Босс требует, чтобы проект был завершен до конца месяца. Nous entendons que cela soit fait vite. Nous entendons que cela soit fait vite. Мы хотим, чтобы это было сделано быстро. Entendre в значении «слышать» может использоваться в различных грамматических конструкциях. Например, entendre плюс инфинитив. J'entends les oiseaux chanter dans le jardin. J'entends les oiseaux chanter dans le jardin. Я слышу пение птиц в саду. J'ai entendu mon frère parler au téléphone. J'ai entendu mon frère parler au téléphone. Я слышал, как мой брат говорил по телефону. On entend frapper à la porte. On entend frapper à la porte. Слышно, как стучат в дверь, или слышен стук в дверь. Это типичная конструкция во французском языке, когда описывается действие без указания конкретного субъекта. On entend quelqu'un frapper à la porte. On entend quelqu'un frapper à la porte. Слышно, как кто-то стучит в дверь. Nous avons entendu la pluie tomber toute la nuit. Nous avons entendu la pluie tomber toute la nuit. Всю ночь мы слышали шум дождя. Еще одна грамматическая конструкция с глаголом entendre. Entendre dire que. Слышал что или говорят что. J'ai entendu dire qu'il partait demain. J'ai entendu dire qu'il partait demain. Я слышал, что он уезжает завтра. On entend dire que c'est dangereux. On entend dire que c'est dangereux. Говорят, что это опасно. Tu as entendu dire que Marie revient? Tu as entendu dire que Marie revient? Ты слышал, что Мари возвращается? Обратите внимание, что конструкция entendre dire que часто переводится на русский язык как «слышал что», «говорят что», в зависимости от контекста. Следующая конструкция. Entendre parler de plus un substantif ou un pronom. Эта конструкция означает, что вы слышали о чем-то или о ком-то, но не обязательно знаете подробности. Например, J'ai entendu parler de ce film. J'ai entendu parler de ce film. Я слышал об этом фильме. Tu as entendu parler de cette exposition? Tu as entendu parler de cette exposition? Ты слышал об этой выставке? Entendre parler de quelqu'un. Слышать о ком-то. Говорят о ком-то.
On entend souvent parler de lui dans les médias. On entend souvent parler de lui dans les médias. О нем часто говорят в СМИ. В чем отличие конструкции «entendre dire que» от «entendre parler de»? Entendre parler de – это всегда о ком-то или о чем-то. Чаще всего речь идет о существительном или местоимении. J'ai entendu parler de cette affaire. J'ai entendu parler de cette affaire. Я слышал об этом деле. Entendre dire que – это о том, что произошло, происходит или произойдет. То есть за ним следует предложение с информацией. J'ai entendu dire qu'il avait démissionné. J'ai entendu dire qu'il avait démissionné. Я слышал, что он ушел в отставку. Вот несколько полезных выражений с entendre parler de с местоимением. J'en ai entendu parler. J'en ai entendu parler. Я слышал об этом. Nous ne voulons pas en entendre parler. Nous ne voulons pas en entendre parler. Мы не хотим об этом слышать. Категорический отказ. On n'entend plus parler de lui. On n'entend plus parler de lui. О нем больше не слышно. Вот несколько устойчивых выражений и производных глагола entendre. S'entendre avec quelqu'un. S'entendre avec quelqu'un. Ладить с кем-то. Je m'entends bien avec elle. Je m'entends bien avec elle. Я хорошо с ней лажу. S'entendre sur quelque chose. S'entendre sur quelque chose. Договориться о чем-то. Ils se sont entendus sur le prix. Ils se sont entendus sur le prix. Они договорились о цене. Faire entendre raison à quelqu'un. Faire entendre raison à quelqu'un. Убедить кого-то. Il est difficile de lui faire entendre raison. Il est difficile de lui faire entendre raison. Его трудно убедить. Entendre par là. Entendre par là. Иметь в виду. Qu'entends-tu par là? Qu'entends-tu par là? Что ты имеешь в виду? Entendu. Entendu. Понял, ясно. C'est bien entendu. C'est bien entendu. Все понятно, договорились. Un malentendu. Un malentendu. Недоразумение. Il y a eu un malentendu entre nous. Il y a eu un malentendu entre nous. Между нами произошло недоразумение.